Так, сейчас у нас такая тема, почему кот чихает. Вот. Она не часто, конечно, но Мурочка почихивает, бывает у нее такое. Да, Мурочка? Она почихивает, вот. Иногда коты чихают, это вызывает вопросы у хозяев. Причины могут быть, конечно же, разные у Мурочки на это. Первое – это пыль и запахи. Кот реагирует на раздражители в воздухе. Еще может быть, конечно, у Мурочки аллергия. Вот. На пыльцу, бытовую химию или какой-то вот корм, который она не любит. Ну, посуда или инфекция. Если чихи частые сопровождаются другими симптомами, то значит нужно обратиться к кошачьему врачу. Обязательно. Также игрушки и шерсть, мелкие частицы могут попадать в кошачий нос. Вот он. Вот он, кошачий нос. Поэтому пишите в комментариях, чихают ли ваши коты и насколько часто. А мы пока с Мурочкой будем стримить.